памяти Владимира Чурилина. Страх высоты. Мерцание ледяной звезды тебя по пути сопровождало в минуты счастья и беды, но чувств совсем не пробуждало. То ощущение пустоты от жизни все не убывало, и от дыхания высоты дух круче, выше забирало. На разряженной вышине труднее дышится, но легче, когда один ты в тишине. Слегка касался высшей речи, те откровения в тебя выливались просто и свободно, чтобы открылась нам судьба своей сущностью холодной. Но ощущение высоты еще сильнее нарастало. Ты прыгнул в ужас пустоты, ты падал, а душа летала.